Когда возникает кашель? Как приготовить простое средство от кашля? Есть ли противопоказания к использованию сиропа от кашля? Смотрите видео до конца и узнаете, чем можно победить надоевший кашель. Перед началом видео хотим поздороваться со всеми, кто нас смотрит регулярно и кто пришел первый раз. Для последних отдельное приглашение на подписку нашего канала. Одним из симптомов неблагополучия в органах дыхания является кашель. Когда возникает кашель? Кашель – это усиленный выдох, в результате которого организм стремится избавиться от раздражающих моментов, присутствующих в горле, трахее, бронхах и легких. Кашель может быть симптомом сердечной недостаточности, когда на фоне сбоев в работе сердца происходит нарушение дыхания. Чаще всего кашель возникает во время респираторных инфекций. Причиной поражения слизистой оболочки дыхательных путей являются чаще всего вирусы и затем присоединившиеся к ним бактерии. Кроме кашля, во время респираторных заболеваний отмечается наличие насморка, охриплости голоса, заложенности в груди, повышения температуры, слабости, ломоты в теле. Кашель может быть аллергического характера, обусловлен поражением аллергенами дыхательных путей. При инфекционном поражении кашель сначала сухой, затем становится влажным. При аллергии кашель сухой может сопровождаться затруднением дыхания вследствие отека и спазма. Для того, чтобы уменьшить интенсивность кашля, а он ведь возникает в любое время, часто не дает спать. Так вот, чтобы успокоить кашель, используются различные медикаменты и народные средства. Как приготовить простое средство от кашля? Если человек предпочитает использовать домашние средства для устранения кашля, то можем посоветовать сделать следующий сироп. Для приготовления лекарства понадобится лавровый лист, сахар, лимон. Отвар лаврового листа является мощным антибактериальным и отхаркивающим средством. Он помогает вылечивать дыхательные пути, разжижает и выводит мокроту. При сухом кашле успокаивает слизистую. Использование лаврового листа помогает улучшить бактериальный состав в глотке и в полости рта, уменьшает спазмы трахеи, купирует болевые ощущения. Сахар стимулирует выработку в бронхах иммуноглобулинов, которые оказывают непосредственный антибактериальный и противовирусный эффект. Еще сахар способствует расширению бронхов и облегчает выделение слизи. Лимон – один из тех фруктов, которые содержат высокую концентрацию аскорбиновой кислоты, являющейся антиоксидантом. Значит, употребление лимонного сока приводит к уменьшению воспаления, улучшению выделения мокроты, стимулированию восстановления клеток, выстилающих дыхательные пути. Употребление состава, содержащего 3 таких важных, уменьшающих интенсивность кашля элементов, способствует скорейшему выздоровлению. Для приготовления следует взять 6 листиков лавра, положить их в горячую воду и довести до кипения. Воды надо 250 мл. Варить лавровые листья в кипящей воде надо в течение 10 минут. В отдельную посуду надо положить 6 полных с горкой столовых ложек сахара. Лучше коричневого, он более полезен, поскольку тростниковый и нерафинированный. В эту же посуду вылить отвар лавровых листьев, удалив из него сами листочки. Все тщательно перемешать. Надо дождаться, чтобы весь сахар растворился. Теперь выжать сок из лимона. Для этого его надо разрезать в нескольких частях и постараться выдавить сок. Следите, чтобы не попадались косточки. Когда основная часть сока будет выделена, лимон надо разрезать и через марлю выдавить все остатки. Еще раз все перемешать, остудить и убрать в холодильник. Лечиться надо, применяя каждое утро по чайной ложке сделанного сиропа. Лекарство хорошо переносится, помогает убрать кашель, освежает рот. Есть ли противопоказания к употреблению сиропа от кашля? Конечно, такое средство всем хорошо, но не стоит его использовать в следующих случаях. При наличии аллергии на лимон или лавровый лист. Если имеется тенденция к повышению уровня сахара крови, когда показатель глюкозы натощак находится вокруг референтного значения. Не используется при сахарном диабете и метаболическом синдроме. Не следует употреблять людям, страдающим ожирением.
Сироп от кашля с лавровым листом и лимоном не противопоказан детям, но количество выпиваемого средства за раз должно быть скорректировано в соответствии с возрастом. Не стоит применять детям младше 5 лет. С осторожностью использовать беременным и кормящим женщинам. Однако, если нет противопоказаний, а эффект от всего чайной ложки сиропа будет просто удивительным. Надо попробовать, если вдруг заболели и замучил кашель.